Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Дзякуючы сумна вядомай справе Белта, нечакана стала вядома, што і ў Беларусі даволі часта следчыя распачынаюць крымінальныя справы з нагоды здзяйснення злачынства супраць інфармацыйнай бяспекі, такія кіберзлачынствы. Але вось каго можна лічыць кіберзлачынцам, ці лёгка ім стаць і нечакана апынуцца хакерам, і ўвогуле сітуацыю са справай Белта і абвінавачаннямі, якія былі прад'яўлены журналістам, якія праходзяць па гэтай справе, мы сёння пагаворым з былым следчым, начальнікам управлення па расследаванню злачынстваў супраць інфармацыйнай бяспекі і інтэлектуальнай уласнасці галоўнага следчага управлення следчага камітэта, а на сёння кіраўніка мінскага офіса расійскай прыватнай кампаніі па расследаванні кіберзлачынстваў груп IB Александром Сушко. Добрый день, спадар Александр. Добрый день. Мы привыкли до того, что киберзлачынствы здзяйсняюць нейкія такія людзі, можа быць, у капюшонах сядзяць за камп'ютарамі, толькі святло гэтага камп'ютара асвятляе гэты іх пакой, яны залазяць, абыходзяць нейкія сістэмы бяспекі, крадуць мільёны долараў, ламаюць там, можа быць, базы НАТО і яшчэ там што-небудзь, але раптам высвятляецца, што не ўсё так сур'ёзна, дакладней, ўсё сур'ёзна, але вот не толькі гэтых людзей можна лічыць такімі кіберзлачынцамі. Наколькі на сёння гэта вот киберзлочинность актуальная для Беларуси? Она как никогда актуальна, потому что на протяжении последних 3 лет мы в Беларуси наблюдаем рост киберпреступлений. То есть каждый год количество преступлений увеличивается на 500 примерно и уже составляет 3099 преступлений в прошлом году. И на самом деле на протяжении уже последних 7 лет киберпреступления растут, а общий уровень преступности, то есть общее количество всех совершенных преступлений падает каждый год. И это говорит о том, что и дальше количество киберпреступлений будет увеличиваться. Явное подтверждение и пример тому, что почему так происходит. Потому что на самом деле, если у человека есть, к примеру, 2-3 банковских карточки, если у человека есть 2-3 мобильных устройства, которые он использует, у него есть еще рабочий компьютер, у него есть еще домашний компьютер, соответственно, все эти предметы могут являться мишенями для того, чтобы преступники атаковали их с целью получения информации. И дело в том, что эти преступления, как я уже вам отметил сейчас, выявляются не только там 5-7 лет назад. В Кодексе уголовном такие статьи преступления против информационной безопасности появились еще в 2001 году. И за это время уже через суды прошло уже сотни и тысячи уголовных дел, в которых люди привлекались к уголовной ответственности за совершение несанкционированного доступа к компьютерной информации, за неправомерное завладение компьютерной информацией, за компьютерный саботаж. То есть там это не одна только уголовная статья, а целый ряд их существует в Уголовном кодексе. И очевидно то, что та проблема, которая сейчас появилась, она появилась в связи с тем, что в прессе эта информация появилась практически сразу, потому что предметом расследования явились как раз-таки те действия, которые совершали журналисты. Поэтому на самом деле такие преступления совершались, будут совершаться, и на самом деле злоумышленником можно легко оказаться, если ты не задумываешься о том, к каким ресурсам ты получаешь доступ, имеешь ли ты право на получение доступа к этим ресурсам. И действительно в практике были такие дела, когда даже бывшие родственники получали доступ к аккаунтам друг друга, следили, по сути, друг за другом в социальных сетях, в мессенджерах, и в конечном итоге являлись злоумышленниками, им предъявлялось соответствующее обвинение, и в суде эти обвинения были поддержаны прокуратурой, и были лица такие виновными признаны и приговорены к различным видам ответственности. Конечно, здесь необходимо сразу отметить, что серьезных наказаний за такие преступления не применяется. Как правило, это либо штрафы, либо наказания, не связанные с лишением свободы, то есть либо условно, либо отсрочка неприменения наказания. Это связано с тем, что преступления главы против информационной безопасности, они, как правило, не представляют большой общественной опасности, но в то же время являются преступлениями.
И здесь, опять-таки, необходимо отметить, что это не Беларусь только лишь таким образом действует. Все статьи, которые есть в Уголовном кодексе, они полностью соответствуют Будапештской конвенции по борьбе с киберпреступностью, которая тоже принята в 2001 году. То есть примерно в одно и то же время они принимались. Я на этот повод даже уже шутил, в том числе и с европейскими коллегами. Непонятно, кто у кого списал. То есть либо белорусы взяли все те статьи, которые были в Будапештской конвенции, либо европейцы, может быть, частично взяли те статьи, которые разрабатывались в модельном кодексе у нас в Республике Беларусь. Но очевидно одно, что такие преступления есть, были и будут, и необходимо четко понимать, к чему ты получаешь доступ, имеешь ли ты право на получение этого доступа. Потому что если раньше все четко было понятно, ты подписывал бумаги, все это было в документальном виде, и тебе ногами нужно было прийти, к примеру, в тот же банк, либо в какую-то организацию, и это являлось своего рода препятствием, потому что если тебя не пропустят на какой-то объект, либо предприятие, либо редакцию, то ты не получишь этого доступа. На сегодняшний день, с учетом развития интернета и технологий, такой доступ получается онлайн. Но для этого существует защита в виде авторизации, то есть выделения пары, например, той же логин и пароль, и ты тогда имеешь право получать этот доступ. Давайте вот на конкретном прикладе. Ну, до прикладу, вот у нас в сям'і один компьютер дома. Вот у мяне и у жонки. Мы им ободва там карыстаемся по чарзе, уваходим у свои там аккаунты в социальных сетках, покидаем пароли, то есть вот яна может зайти на мой аккаунт Фейсбука, там поглядеть, я на яе, потом мы, до прикладу, развяліся. Я этот компьютер забрал с собой, и там остался открытый яе аккаунт у социальной сетцы. И я, там вот атрымліваецца, что я, праглядаючы, скажем, яе аккаунт, а магчыма яе вот переписку ў мессенджере, ужо здзяйсняю злачынства. А на самом деле некоторые признаки преступления присутствуют в ваших действиях, но на самом деле выполнение самой объективной стороны, то есть просмотр информации, либо ее, скажем так, изменение, либо ее копирование, не всегда образуют состав преступления. То есть людей к ответственности можно привлечь только тогда, когда доказана субъективная сторона. Так вот, вопрос в том, насколько и каким образом вы договаривались в своей семье, как вы будете пользоваться во время проживания в браке социальными сетями. То есть здесь вопрос доверия даже больше. Да? То есть в некоторых семьях я знаю, что муж жене никогда не разрешит просматривать свою историю, например, мессенджера, и наоборот. А в некоторых семьях действительно существует полное доверие, и это фактически пользование не обязательно там одним устройством, а даже люди могут меняться своими там мобильными устройствами для того, чтобы просто посмотреть историю своей половинки, второй. Да? И вторая половинка этому не препятствует. Так вот, это первый момент логически, это необходимо выяснять, что было в браке. Что касается после того, как брак распался, то необходимо тоже четко понимать, какие условия были. Да? То есть, по сути, мы же четко понимаем, что есть, например, раздел имущества, есть принятие решения относительно детей, которые будут оставаться на попечении какой-то из сторон. Таким же образом должны приниматься решения и в плане информации, которая принадлежит человеку. Информация, она на сегодняшний день, по сути, является тоже как собственность, ее можно оценивать, потому что иногда информация стоит дороже, чем какие-то материальные активы. И поэтому в данном случае это опять, как люди договорились между собой, в каждом конкретном случае оценку этому будет давать тот орган, который поступит заявление о том, что совершается какое-то преступление. То есть, например, муж напишет в отношении бывшей жены. После этого проведется весь этот комплекс мероприятий. Выяснится, действительно ли были эти доступы, были ли они разрешены, не были они разрешены, какой вред причинило это, скажем так, просмотр переписки, либо еще чего-то. Потому что, на самом деле, вот это все основания будут, когда, ну, как я уже отметил, не разрешено, причинило вред, тогда может возбуждаться уголовное дело. Но дело, когда возбуждается, это тоже не есть основание, скажем так, предъявления обвинения, потому что после возбуждения уголовного дела могут быть выяснены другие обстоятельства, которые невозможно выяснить в ходе доследственной проверки. Например, там, проведение очной ставки между мужем и женой для того, чтобы выяснить, может быть, кто-то из них врет. Изъятие каких-то документов, например, просьбу и поручение в какое-то иностранное государство для получения сведений. И опять-таки в последующем может приниматься решение как предъявление обвинения и направление в суд, так и прекращение уголовного преследования ввиду того, что не доказан умысел лица на то, что такое использование происходило. Добра, а вот калі уже пераходзіце да апошняй этой гучнай справы, вот, да прыкладу, у вас ёсць куплены пароль билта. Вот вы можете заходить, все официально. Мы с вами сустракаемся, и я вам кажу, что, а можно я вот в вашем пароле там хочу кое-что глянуть? Вы кажете, ну, ты ж там сябра, коллега, там, сходи, там, зайди. И вот я заходжу со своего уже компьютера по вашим пароле, и отрымливается, я уже так само здесь у злочинства.
Мы опять говорим о том, что признаки преступления присутствуют. Это то, что доступ был осуществлен. Вопрос в том, насколько он был санкционирован либо не санкционирован, необходимо выяснять. Первое – это у держателя этой информации, ее владельца. Каким образом он передал кому-то эти реквизиты доступа. Раз. Как правило, это передается в виде договора, в котором описываются существенные условия, кто и каким образом может использовать этот логин и пароль. Поэтому в данном конкретном деле по Белта я не могу сказать, потому что этого договора я не видел и не знаю. Соответственно, дальнейший этап – это то, что вот как будто мы допускаем, что это правомерный пользователь, которому по договору передали эти реквизиты, он передает их третьей стороне. Так вот, здесь необходимо оценивать тоже, а что происходило в момент передачи, какие были разговоры, какая была договоренность. И в конечном итоге, опять-таки, говорить о том, что здесь преступление совершено третьим лицом при выходе, без знания вот этих всех обстоятельств невозможно. Необходимо четко видеть и понимать, что человек осознавал, понимал, когда он осуществляет такой доступ. И это все выясняется как раз-таки в ходе расследования. То есть здесь та же ситуация, о которой я говорил при случае мужа и с женой. Почему? Потому что здесь опять-таки существует проблемный момент передачи этой пары логина и пароля. Да? То есть кто и каким образом ее передал, эти все обстоятельства устанавливаются, тогда принимается решение. Но опять-таки вы правильно сказали, если коллега попросил, и этот выход, скажем так, был единожды, то тоже возникает вопрос, является ли это преступлением, либо правонарушением. Потому что существует в том числе и административная ответственность за подобного рода деяния, за несанкционированный доступ. Поэтому понятно и очевидно, что если таких доступов были сотни, то это уже не дружеская помощь. Да? То есть тот человек, кто выходил сотни раз, он тоже должен задуматься, а каким образом у него этот логин, пароль оказался. То есть имеет ли он право выходить и просматривать ту информацию, которую ему передали. Как пример, это мы говорим о цифровой информации. К ней доступ, кажется, вот получил, и никаких затрат нет. Но на самом деле и на ведение баз данных, и на осуществление доступа тратятся какие-то ресурсы. Это то же самое, что если вам предложить ключ от машины покататься. На самом деле, а чья машина, вы не знаете. То есть эти вопросы необходимо человеку самому себе задавать и спрашивать у друга. Потому что может оказаться, что эта машина вообще, например, постороннего человека, которого вы угнали, по сути, получается. А друг вам об этом не сообщил, а вы об этом не спросили. Поэтому на самом деле говорить о том, что преступление не стоит, а стоит разобраться в ходе расследования, какие обстоятельства и где и кем были нарушены, и принимать решения. Административное правонарушение, уголовное преступление, и принимать решения уже в рамках уголовного дела. Але ў любым выпадку праводзіць следчыя дзеянні па факце, скажем, несанкцыянаваных заходаў на ленту Белта, а можа і распачынаць крымінальную справу ад пачатку как бы было варта. То есть трэба было, ну, то есть без этого ніяк не абысціся. Дело в том, что Европа, к примеру, та же Литовская республика, если взять наших соседей ближайших, у них вообще нет стадии понятия возбуждения уголовного дела. У них сразу же начинается уголовный процесс. Знаете, после чего? После того, как поступает заявление. То есть вот в данном случае поступившее заявление от Белты в Европе, это было бы сразу уже начат уголовный процесс. Ввиду того, что у нас есть стадия доследственной проверки, и необходимо собрать все доказательства и увидеть, есть ли основания для возбуждения уголовного дела, только вот после этого и было возбуждено уголовное дело Белта, насколько я вижу это из открытых источников в интернет. Поэтому возбуждение уголовного дела, оно необходимо для чего? Потому что наше законодательство предусматривает эту процедуру, и некоторые действия нельзя провести в ходе доследственной проверки. То есть тот же обыск, его нельзя провести до возбуждения уголовного дела. Тоже, получается, задержание в исключительных случаях можно, но дело должно быть возбуждено в течение определенного срока после задержания. Те же очные ставки, они только проводятся, скажем так, уже после возбуждения уголовного дела. И поэтому вот эти все обстоятельства, они говорят о том, что дело возбуждать надо было, а в ходе расследуемого дела выяснять все обстоятельства этого доступа. Потому что доступ был. Технически несанкционированный доступ был осуществлен, об этом сообщила, по сути, та организация, которая владеет теми логами обращения к своим базам данных. Ну, добра, доступ быў, справу распачалі, але вы кажаце, што гэтае злачынства, яны не носяць такі вялікую грамадскую небяспеку. Навошта было людзей затрымліваць, прычым змяшчаць у изолятор часовага ўтрымання? Дело в том, что фактически принять решение о задержании может следователь производства, которого находится уголовного дела. И, конечно, эти вопросы необходимо напрямую адресовать Следственному комитету. Но по практике, по своим прошлым уголовным делам, я могу сказать, что такая изоляция на время от общества необходима для того, чтобы исследовать те же онлайн-ресурсы, те же облачные хранилища, для того, чтобы человек, выйдя на свободу, не смог их удалить. Дякую вялікі. Мы
Невеличкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Александр Сушко, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Гаворым пра кіберзлачынствы. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Падазраваны ў арганізацыі замаху на расійскага журналіста Аркадзя Бабченко Барыс Герман прызнаў віну і рыхтуе пагадненні са следствам. Пра гэта заявіў сёння генеральны пракурор Украіны Юрый Луценко. Луценко паведаміў, што падазраваныя абарона пайшлі на падрыхтоўку пагаднення і працуюць у кантэксце. Нагадаю, што 29 траўня СМІ паведамілі пра забойства журналіста Аркадзя Бабченкі ў Кіеве. На наступны дзень высветлілася, што Бабченка жыве, ягонае забойства было інсцэніроўкай у межах спецаперацыі. Старшыня камітэта дзяржкантролю Леонид Анфімаў выступіў супраць рыначных рэформаў. Пра гэта ён напісаў у артыкуле, якімі нам быць, і апублікаваў у газеце «Беларусь сегодня». Дастаткова правесці прыватызацыю толькі малых і, магчыма, сярэдніх прадпрыемстваў, лічыць спадар Анфімаў. Чыноўнік таксама ўхваляе планавую эканоміку і заяўляе, што яна апярэдзіла свой час. Нацыянальны аператар электрасувязі Белтэлекам паведамляе, што ад 1 верасня павялічваюцца тарыфы на некаторыя ягоныя паслугі. З абноўленымі тарыфамі вы можаце пазнаёміцца па спасылцы з нашага сайту euradio.fm. Напярэдадні стала вядома, што ад 1 верасня амаль на 3% вырастуць тарыфы на паслугі аператараў мабільнай сувязі МТС і Велкам. Facebook паведаміў, што выдаліў 652 аккаунты і старонкі, звязаныя з Расіяй і Іранам і створаныя для распаўсюду палітычнай дэзінфармацыі напярэдадні лістападаўскіх выбараў у Кангрэс ЗША. Твіттер таксама падаў аналагічную інфармацыю. Ён прыбраў каля 300 артыкулаў іранскай і расійскай прапаганды. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях Александр Сушко, былы начальнік управлення па расследаванню злачынстваў супраць інфармацыйнай бяспекі і інтэлектуальнай уласнасці следчага камітэта. Спадар Александр, вы сказали, что, в принципе, следчы вырашае, як дзейнічаць у той ці іншай сітуацыі падчас вядзення ім справы. Тым не менш, вот, да прыкладу, вы па-ранейшаму начальнік гэтага управлення па расследаванню. Вам у рукі трапляе гэтая справа Белта. Ад вас залежыць, змяшчаць затрыманых у ізалятар часовага ўтрымання і не. У дадзенай канкрэтнай сітуацыі вы б як паступілі? Асабіста вы? Все ж таки, былых не бывает, кажется. Былых не бывает. Я не знаю, как бы я поступил. Почему? Потому что мне необходимо видеть материалы уголовного дела и понимать, что я могу потерять в результате того, если эти люди будут не задержаны. Как правило, я уже отмечал, что людей задерживают для того, чтобы не было противодействия при удалении какой-то информации, которая размещается онлайн, которая хранит какую-то информацию, скажем так, на удаленных ресурсах в сети интернет. И все это оценивается как раз-таки в материалах дела. Если в материалах доследственной проверки есть, к примеру, 15 доказательств, которые подтверждают вину лица определенного, то и этих 15 доказательств, к примеру, достаточно для предъявления обвинения и направления его в суд, то задержание может быть и нецелесообразным. Но однако, если таких доказательств 2 или 3, и как я уже отмечал, что для того, чтобы принять такое решение, необходимо не одно, не два, не 3 доказательства, а 5, 7, 10, 15, для того, чтобы эти доказательства были достаточными, для того, чтобы не нарушить права человека, то в данном случае необходимо эти доказательства получить. Каким образом получить? Это в том числе изымать те технические средства, которыми лицо пользовалось при осуществлении санкционированного доступа. Эти средства изъять добровольно, как правило, не получается. По практике так и было в уголовных делах, что если ты человеку предлагаешь выдать какой-то носитель информации, либо, к примеру, там, ту же флешку, либо телефон, он, как правило, отказывается. Почему? Потому что в любом случае существует конфликтная ситуация. Правоохранитель, следователь хочет получить информацию, а лицо виновное, но невиновное, это в конечном итоге только суд может определить, но оно подозреваемое. Оно этому препятствует, оно не желает выдавать эту информацию. Оно, может быть, и не желает противодействовать, просто оно реагирует, как нормальный человек, когда к нему кто-то вторгается, он пытается этому
противостоять. И вот противостояние такое именно, что он не выдает эту информацию. Соответственно, тот же обыск, он и проводится для того, чтобы эту информацию изъять. В последующем, к примеру, при изъятии информации устанавливается, что есть, например, там, компьютер либо мобильное устройство, но оно, например, запаролено, и выйти его и проверить нельзя с точки зрения того, подтверждается ли информация, содержащаяся в этом устройстве, что доступ несанкционирован был. Вдруг это не этот человек уходил. Вы отмечали в предыдущем примере муж с женой, а может быть, это жена выходила. Да? То есть это необходимо увидеть на компьютере всю эту следовую картину. Соответственно, человек не выдает, к примеру, эти там, реквизиты доступа, и возникает вопрос, что это вот здесь компьютер, а с компьютера доступ, например, в Gmail, в аккаунт, да, с которого велась переписка, вот, может быть, с тем лицом, которое передало реквизиты для доступа. Да. Возникает вопрос, что пока ты эти данные не осмотришь, то это доказательство ты не получишь. Если человек их не выдает, то тогда, получается, изолируется он на какое-то время для того, чтобы осмотреть эти данные и получить этот доступ. Опять-таки, благодаря комплексу других действий, которые возможны в ходе расследования. Поэтому какое решение я бы принял, я не скажу, потому что я не вижу материалов дела. Если материалов дела достаточно было для того, чтобы принять решение о том, что лицо виновно, то задерживать тогда нету смысла. Если есть пограничная ситуация, к примеру, в данном случае, насколько мне известно, тоже, из открытых источников информации, что задержаны были не все лица, в отношении которых проводились действия, значит, наверное, эти лица каким-то образом сообщали вот эту информацию, там, реквизиты доступа, ее проверяли, видели, что человек ничего не скрывает, и его тогда отпускали. То есть не все же были задержаны. Добре, я коротко пройдуся по основных таких тезисах, на якія звярталі ўвагі іншыя там госці наших эфіраў, тому што мы шмат абмяркоўвалі гэтую тэму. Да прыкладу, артыкул 349, ён утрымлівае такую фармулёўку, што несанкцыянаваны доступ, які суправаджаецца парушэннем сістэмы защиты. Але калі у мяне ёсць пароль, я ніякую там сістэму не парушаю. То есть называюць нават, што это вот хакерскія артыкулы, якія ж тут вот з золатавай, выбачаюся, і каравінковай хакеры. Дело в том, что нарушение системы защиты бывает в разных вариантах. Первый – это, по сути, технологический уровень. Это, по сути, авторизация в виде пары логин и пароль. То есть тем самым система технически проверяет, этот ли пользователь вводит эти данные. Но дело в том, что тот пользователь, который их вводит, как я уже сказал, есть второй уровень защиты, это, по сути, правовой. То есть на основании чего он вводит эти данные. И возникает вопрос, что в данной ситуации нарушение системы защиты выражается в том, что доступ к системе этой информации осуществляется помимо установленного порядка, который предусмотрен правовым документом, а в данном случае, к примеру, договором, либо договором публичной оферты, когда вам логин-пароль выделяют, например, для почтового своего аккаунта. Поэтому в данном случае это комплексное понятие нарушения системы защиты. То есть в данном случае то лицо, кто использует этот логин и пароль, технологически система, конечно, его пропускает, потому что логин-пароль верный, но в данном случае он не имел права вводить на основании договора эти реквизиты. Вядома, правда, я іх ніколі ў руках не трымаў, як кажуць, але кажуць пра тое, што гэтыя вот белтаўскія паролі, яны хадзілі, па крайней мере, сярод журналістаў некалькі гадоў. Кожны мог там взять, скарыстацца пры патрэбе і гэтак далей. І тут узнікае пытанне. Ці будзе следства, да прыкладу, просто з вашага вопыту, да прыкладу, вы прабілі так ці не, ці будзе следства шукаць ад каго першапачаткова, так сказаць, у людзі пайшлі гэтыя паролі. І ці павінны несці адказнасць тыя людзі, якія павінны адказваць за сістэму бяспекі ў самой белце? Как правило, в ходе расследования выясняются все обстоятельства, как оправдывающие, так и уличающие, например, виновное лицо, подозреваемое, обвиняемое. Я же говорю, только суд может признать виновным. И в конечном итоге, для того, чтобы понять всю следовую картину, эти вопросы выясняются, для того, чтобы видеть, откуда пароль взялся. То есть, опять-таки, если те же лица, которые были задержаны, они, к примеру, желают давать какие-то показания, они могут сообщить о том, где они взяли, каким образом эти пароли были получены. Для чего? Для того, чтобы в том числе, если будет дело направляться в суд, суд мог оценить, что они действительно не взломали эти пароли, не получили их где-то незаконным способом еще для себя, а получили их в открытом доступе, в открытом виде. И поэтому получается ситуация, что если лица об этом заявляют, то следствие
следствие, конечно, будет эти вопросы выяснять. Другой момент, насколько технически это будет возможно сделать, потому что если, как вы говорите, 2-3 года там они находились в открытом доступе, то, может быть, и следов этого уже не осталось. Но опять-таки говорить о том, что виновна Белта, либо ее сотрудники, пока не приходится, пока не будут изучены вот эти все обстоятельства и материалы. Некоторые моменты бывают, когда выясняются нарушения со стороны, скажем так, даже и держателя этой информации, ее владельца, то направляются представления, в которых отражаются те нарушения, которые допущены. Если же будет установлено, что те нарушения, которые допущены, они носят тоже характер уголовно-правовых, то есть, может быть, лица привлечены к уголовной ответственности, то в данном случае будет соответствующая проверка проводиться, но это компетенция, соответственно, уже правоохранительного органа. Але чисто теоретично, нейкая адказнасць, нейкае пакаранне прадугледжана заканадаўствам вот чалавеку, які, вот, як мы кажам, пусціў у людзі вот этыя пароли? Если в том числе будет доказана их, скажем так, совместная деятельность и работа, один распространил, другой использует, и тот знает, то теоретически может быть и групповая ответственность тоже за совершение этого несанкционированного доступа. Это то же самое, что если вы, к примеру, передали ключи от квартиры, а потом кто-то украл из нее, к примеру, денежные средства. То есть здесь таким образом квалифицируется как соучастие. То есть один способствовал совершению преступления другому. Но это необходимо выяснять и видеть, потому что говорить это на словах это очень сложно, необходимо видеть материалы дела и понимать, кто, кому, что, зачем и когда передал. И в дальнейшем оценивать всю эту ситуацию, видя конкретные материалы, а не просто опосредованно говорить. Кіраўніца Белта сцвярджае, што вот такімі вот несанкцыянаванымі доступамі, якіх па інфармацыі следчага камітэта было там каля 15 000, была нанесена матэрыяльная шкода самому Белта. Але які памер гэтай шкоды, яна так і не здолела сказаць. Тут спрабавалі розныя эксперты падлічыць, колькі гэта можа быць, і просто так вот параўноўвалі, колькі будзе затрачана на следства, колькі там на зарплаты следчых, правядзенне экспертыз і гэтак далей, і непараўнальныя сумы вот неяк так выплываюць, скажем так. Ці варта вот так вот все гэта широка вот это вот следства разгортаваць, калі размова ідзе пра мінімальную сумму стратаў панесеных? Первое. Владелец информации, будь то Белта, будь то другой, скажем так, собственник информации, в том числе физические лица, имеют право заявлять обоснованные исковые требования в рамках уголовных дел. Какие суммы там будут указываться, конечно, определяют, с одной стороны, они, потому что они определяют политику доступа к информации и ценовые факторы, да, но в данном случае, скорее всего, есть момент, связанный с тем, что необходимо до конца определить, а какие доступы были санкционированы, какие не санкционированы, для того, чтобы исключить там излишний объем предъявляемого, например, требования по возмещению материального ущерба. Что касательно средств, которые затрачиваются на расследование, то в данном случае они затрачиваются такие же, как и на расследование любого иного уголовного дела, в том числе высокотехнологичного. И здесь можно привести пример европейский. У них правоохранители для того, чтобы получить информацию, к примеру, за доступ к информации, например, тот же IP-адрес, они платят денежные средства. В некоторых странах 50 евро. И возникает вопрос другой. Теоретически эти все расследования можно переводить фактически на коммерческие рельсы, и это значит, что не все кейсы будут расследоваться. Не обязательно Белта, как мы здесь говорим, но и другие факты несанкционированный доступ, либо каких-то действий. Почему не будут расследоваться? Потому что правоохранители будут определять определенный порог денежный, если не превышает, например, ущерб 5000 фунтов стерлингов, то правоохранители не берутся за это дело. Ну, кроме преступлений, конечно, против личности. А вот что касается экономических, компьютерных преступлений, если меньше этого порога, они не берутся. Почему? Потому что они знают, что 10 запросов, это у них 500 фунтов уйдет. И вот в данном случае, что лучше, либо защищать всех и фактически бесплатно, не оплачивая, скажем так, вот эти запросы, и дело в том, что потом это все возмещается со стороны обвиняемого, либо вот так вот, как сегодняшний день, осуществлять расследование, по сути, минимальными средствами, которые возможны. Скажите, вот асабіста вы далі бы дазвол на публікацыю гэтых вот матэрыялаў праслушкі, выкладання аўдыафайлаў, як гэта было зроблена ў дадзеным выпадку, і вот просто ваше меркаванне як сторонняга на сённяшні дзень чалавека, прававая ацэнка вот гэтай ўсёй сітуацыі, наколькі вот это да таго, як справа была перададзена ў суд, да таго, як прад'яўлена канкрэтнае абвінавачанне, выкласці вот гэтыя матэрыялы ў прэсу? В любом случае решение принимали те лица, кто эту информацию выкладывал, поэтому я думаю, что оценивать
было ли там это разрешение, либо не было. Вполне вероятно, что оно было. Возникает вопрос, если в материалах уголовного дела имеются это сведения, и следователь разрешает их публиковать, то это вполне допустимо, и такое в практике Следственного комитета было не только в этом уголовном деле, но и в ряде других. Другой момент, насколько, скажем так, информация опубликованная влияет на расследование. Если она не влияет на расследование, то тогда ее можно публиковать. Если же она влияет, то тогда нельзя публиковать. Но здесь другой момент, вы правильно отметили, относительно, допустим, тех же лиц, которые были затронуты в этих видеоматериалах. Как правило, лица, если они чувствуют и понимают, что их права были нарушены, они имеют право эти действия обжаловать. Было ли это в данном случае сделано, либо нет, я не знаю. То есть это в любом случае в материалах уголовного дела будет. И через какое-то время, я думаю, это станет известно. Мы говорили про тое, што трэба вот все рабіць магчымае там на карысць следства, каб там ему не нашкодзіць і гэтак далей. Тым не менш, вот такая публікацыя, яна ж стварае пэўны імідж, неяк уплывае на меркаванне грамадства, да прыкладу. Можа, будучы суддзя по этой справе, пачытае гэты матэрыял у савецкай Беларусі, у яго такое прыдузятае нейкае там уяўленне складзецца. Теоретически это возможно, но практически в любом случае тот же судья и те лица, которые будут принимать решения по этому и по другим делам, они будут их принимать только по собственному усмотрению. И я думаю, что какие-то материалы, которые будут опубликованы, они, конечно, могут для них послужить каким-то основанием, но прежде всего основанием, по моему мнению, как юриста, являются только те материалы, которые находятся в уголовном деле. Потому что то, что опубликовано в прессе, оно в последующем должно, по сути, быть облечено в форму постановления привлечения в качестве обвиняемого. Если оно не облечено, то тогда, соответственно, лицо в этом не обвиняется. И суд это даже эти факты может и не рассматривать. Вельмі шмат вот звяртаюць увагу на тое, што згодна з гэтым вот артыкулам, скажем, калі прысуд будзе абвешчаны, ён будзе абвінавачвальны, то чалавеку забараняецца займацца пэўнай дзейнасцю ці займаць пэўныя пасады. І кажуць, што вот это спецыяльна там как бы пад журналістаў, у дадзеным выпадку, каб яны не маглі займацца журналістыкай. Увогуле, як вы ставіце, успрымаеце, калі кажуць, што вот ва ўсёй гэтай справе ёсць нейкая там палітычная такая там падаплёка? Первое, я думаю, что не стоит решать вопрос раньше, чем даже тот же Следственный комитет. Насколько мне известно, опять-таки из открытых источников информации, что обвинение никому не предъявлялось. Соответственно, необходимо дождаться все-таки решения Следственного комитета о предъявлении обвинения, либо о непредъявлении, и тогда другие решения по уголовному делу могут приниматься. А только лишь после этого мы можем говорить, что суд кем-то и чем-то будет связан и может будет принимать решение обвинительный приговор, оправдательный приговор. За суд, я думаю, не стоит тоже решать, потому что все должно проходиться постепенно. То есть на самом деле нужно собирать достаточные доказательства и потом принимать решение. Но в любом случае то, что будет выносить суд, либо не будет выносить дополнительное наказание в виде того, чтобы запрещать заниматься определенной деятельностью, это вообще не факт. Почему? Потому что это зависит от категории преступления, да, и это в том числе зависит от того, что это, скажем так, дополнительное наказание. То есть суд его может применять, а может не применять. То есть мы опять-таки заходим слишком далеко и за суд принимаем решение. Что касается какого-то политического подтекста, то тот же руководитель Тутбай заявлял о том, что он не видит такого подтекста. И на сегодняшний день есть ли он или его нету, я как бы тоже не вижу каких-то веских доводов за то, что этот подтекст есть. Чаму вся гэтая сітуацыя, вся гэтая справа, на ваш погляд, павінна навучыць і журналістаў, і звычайных беларусаў, і вот, скажем, кампаніі, тую ж самую Белту, а может быть и Еврорадио, и іншых? Это должно научить тому, что все мы живем уже, по сути, в цифровом мире, все мы имеем онлайн-доступ ко многим разным аккаунтам, в том числе и банковским, в том числе и информационным, и мы должны четко понимать и задумываться над тем, а принадлежит ли нам право на пользование этой информацией. Почему? Потому что, согласно Уголовного кодекса, информация защищается, и, по сути, каждый, кто будет нарушать порядок доступа к этой информации, может быть привлечен к уголовной ответственности. Поэтому думать, прежде чем осуществлять какие-то доступы и совершать какие-то манипуляции в интернете, потому что люди уже в жизни реально научились отличать правду от лжи, плохие действия от хороших. А в данном случае еще интернет позволяет думать, что это все либо анонимно, либо никто эту ситуацию контролировать не может, либо не будет отслеживать, кто этот доступ будет получать.
Я зараз удакладню, бо спадар Александр казаў, што ў яго не вельмі шмат часу. Вы ўжо спяшаецеся, ці можам яшчэ анансаваць адну частку нашай размовы на 10 хвілінаў? Зараз на 10? На 5, так, на 5 точно. Ну, тады мы завершым уже нашу размову, не будем, а то толькі пачнем і ўжо скончым. Такім чынам, спадар Александр раіць нам больш уважліва ставіцца да ўсяго таго, што мы робім в інтэрнэце. Асабліва, калі ў рукі нам трапляе то, што нам не належыць, я маю на ўвазе паролі, і таму гэта можа прывесці да крымінальнай справы. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ў студыі Святлана.